Так, что же у нас бренчит сзади? Ну, стойка вытекшая, это раз. Стойка пиздатая. Хуй с ним, ладно. Что же бренчало у нас? Наверное, это отбойник когда-то был. Вот кусочек. Ой. Короче, не отбойник стучит, а сама стойка. Влево-вправо шток ходит. Ну тут износ просто нереальный уже. Будем менять. Гарантия. Поставим эти. Стоит. Один есть. Вот этой хренью надо вперед по движению. Так говорят. Вот так вот. Затянули на полуспущенном. Это важно для сайлентблоков. Чуть-чуть машину опустили, затянули до конца. Поднимаем, ставим колесо. Второй пошел. Стоямба. Ну все. Не видно так. Жестко стало. Проверим. Второй армор, кстати, был не такой мертвый, как первый. Но мертвый. Уже маленечко. Чуть-чуть работает. Вот тоже утиль. Утиль. Нахуй. Нахуй. Пока. СС-20. Ходите. Ходите. СС-20. Вот так вот. Ладно. Здорово! Ага. Все, а? Enough.
Bye.